Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Не то, что страх, физический. Чувствуешь, как у тебя стынет сердце. Принято решение о проведении специальной военной операции. Вам, курвы, мало своей земли. Вы же поглядите на свои вот поселки, деревни, которые, собственно, они в землю уже повырастали. Вам еще и украинские хаты надо. Вас самих так громило на. Я работал на скорой помощи еще в мирной жизни в Беларуси. Потом водителем автобуса работал. То есть моя вся жизнь связана с дорогой. И очень плотно начал работать миномет. Мы носили ноги с такой скоростью, я даже не знал, что квадроциклы так быстро ездят. Ой, вбивик. Сука, Нынешней реалиями войны профессия боевой логистики и водителей – это дорога в один конец. Это как прыжок с парашютом. Тебя выкинули, ты приземлился и не понял, что это было. Это больше, чем страх. Это даже что-то невообразимое. Я родился в городе Борисове, Минская область. У меня было самое замечательное детство, в то же время самое обычное. Казаки-разбойники, стройки. Короче, лес туда, куда не надо. Школа, замечательные родители, которые воспитали, дали мне все, что могли дать мои родители. Занимался баскетболом. Преподаватель у нас был физкультуры, он имел пояс по карате. И не профессиональном уровне он по вечерам приглашал парней, кто хотел заниматься, и в свое время я ходил. Мой дядька моей матери, двоюродный брат, был чемпион СССР по тяжелой атлетике. Он штангист был. И немножко из тяжелой атлетики захватил в свое время. То есть, хватало как бы времени на это. Компьютера-то не было. После школы, середины 90-х, были очень тяжелые, крайне тяжелые были времена. Мать сократили, а отец работал один, он электриком был. И состоялся у меня с матерью разговор. У меня младший брат, у него был порок сердца с рождения. И как-то вот так мне мать сказала: знаешь, Саш, миску супа мы тебе всегда нальем с батьком, а вот уже одевать мы тебя не можем. Как бы. И через знакомых я устроился учеником автослесаря, меня устроили, точнее, учеником автослесаря на Борисовский хрустальный завод. Там я проработал до самой армии. К счастью или горе, я не знаю, я не сидел. Получалось уйти. Я тогда ездил в Минске, работал водителем автобуса, городского автобуса. Ездил по улицам, участвовал в протестах, ходил, когда были выходные, естественно. Была какая-то эйфория, что вот-вот оно, все это сбудется, все это вот наконец-то сломается. Но нет, было потом дикое разочарование, я не знаю, какая-то горькая обида, что ли, что не получилось. У нас не получилось, к сожалению. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. 24 февраля 22 года я собирался на работу, пил кофе и читал новости, как обычно. И из новостей я узнал. Первое было непонимание. Кто-то тут какой-то фейк, наверное, я не знаю. Был шок. Я очень хорошо знаю Россию, то есть ее территорию. Я в последнее время работал на дальнобое на автобусе. Ездил в Москву, ездил в Питер. И у меня один вопрос. Вам, курвы, мало своей земли? Вы же поглядите на свои вот поселки, деревни, которые, собственно, они в землю уже повырастали. Вам еще и украинские хаты надо. Решение было принято мгновенно. Проблема была в другом. У меня был в Беларуси на тот момент с 19 года тянулся конфликт с очень плохим человеком. И этот человек подал на меня в суд, сказал, что после общения со мной словесного, причем по телефону, лично я его никогда не видел, что он стал ходить под себя, и что только деньги могут помочь его излечить. И суд мне просудил огромнейшую сумму штрафа. У меня отбирали, в принципе, всю зарплату под ноль. Я принял решение через Польшу, подался на визу. А у меня запросили счет с банка. А что я им покажу? Там минус огромная сумма. Я обратился в Байсол. Помогите выехать. К сожалению, ничем не смогли помочь. И я принял решение воспользоваться своей профессией. И перешел в парк, который ездит на дальнобой. Меня приняли в парк. Естественно, я свои цели никому не оглашал. Там я подался на визу уже со стороны парка, на рабочую. Но я точно знал, что, рано-поздно мне выпадет. Рано-поздно мой шанс будет. И такой шанс выпал. 28 мая был рейс на Варшаву. Самый первый мой рейс. И я уже точно знал, назад я уже не вернусь. И так уже 7 июня 24 года, по-моему, так, если не ошибаюсь, я оказался здесь. Я прошел учебку и попал в бронегруппу. Я работал на скорой помощи еще в мирной жизни в Беларуси. Потом водителем автобуса работал. То есть моя вся жизнь связана с дорогой. И я сюда, когда шел, я конкретно задал вопрос,
Вам, водители, надо? Да, все там, давай там, водителю, нам тут все надо, все классно. Вот, и я даже не сомневался, что я здесь буду водителем. Кабеля хоть посворачивай. Сука, вонючие, чтобы вы, сука, сдохли, что вас самих так громило, как вы, сука, хаты разносите. Первый мой боевой опыт состоялся на Харьковщине. Мы тогда работали, такой поселок Липцы. Это был август месяц, конец августа. И мы доезжали до определенной точки, там, совсем близко до ЛБЗ. Забирали раненых, подбирали группу свою, забирали на вывоз. Там же проходили ротации. И мы поехали на квадроцикле. Меня повезли посмотреть просто дорогу, чтобы я воочию увидел, как и понимал, куда я еду. А тогда еще не было этих FPV, такого не было распространено, но были мавики. И, видно, нас здорово срисовали. И очень плотно по нам начал работать миномет. Уносили ноги с такой скоростью, я даже не знал, что квадроциклы так быстро ездят. Вот честно. Ну, в принципе, выскочили. Колеса попробивали нам осколками, но мы выскочили. Это как прыжок с парашютом. Тебя выкинули, ты приземлился и не понял, что это было. Так и там. Выскочили и выскочили. Я даже не понял, что это было. И я вам больше даже скажу, не то, что страх физически. Чувствуешь, как у тебя стынет сердце. Когда выезжаешь, вот чем ближе к сектору, именно физически, сердечная мышца начинает холодеть. Это больше, чем страх. Это даже что-то невообразимое. Но, тем не менее, у тебя есть задача, ты ее должен выполнить в любом случае. И да, ты понимаешь, на что ты идешь. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. На зеленом поле мы вывозили пехоту. Первым поехал у него был бронированный Хамви, а у меня было легко бронированный. Они отличаются сплавами металлов. То есть у него сплав, он не магнитный, а у меня обычное железо. И он проскочил магнитную мину. По дороге едешь, там мусора так много. Взорванные машины, их фрагменты этих машин, колеса, обшивки. И я помню пакет. Черный обычный мусорный пакет. Я не знаю, почему именно он мне кинулся в глаза. Я решил его объехать. Ехать в обочину нельзя. Обочина может быть заминирована. И постарался проехать так, чтобы одно колесо не влазило сильно на обочину. Ну и пакет не трогать. Начал объезжать, садануло так, что это 3,5 тонн Хамви. Его подкинуло, развернуло в воздухе и выкинуло в обочину. А я тогда еще даже не понимал, что есть сейсмические мины. Они даже на шаг человека могут среагировать. Близко к ним подходить нельзя. 3 колеса лишился и пробило бак. И вот тогда я выполз. Она у меня вытянула, эта машина, без 3 колес. И я тихонечко пополз назад к своим. Орки видели с Мавика, что я ухожу и живой. И начали минометом пытаться меня догнать. Но я слышу, что у меня там сзади уже ложатся мина. Она быстро не ездит машина, километров 10 в час максимум. Вижу в конце далеко до ангар железный. Свернул туда, к этому ангару. Подъезжаю к ангару, смотрю, а это деревня большая. Паркую Хамви, выскакиваю с машины, стоит церковь, и я прыгаю в густые кусты. Выходит по розейке командир. Изюм тихому на зв'язок, изюм тихому на зв'язок. Я выхожу на зв'язок, а он мне говорит, вылазь из кустов, иди помолись. А весь эфир слышит фронт. Ну, то есть, где мы работаем, ну, они ж не видят. Видит только командир, ну, на экране, Мавика. Видит командир, а эти только слышат. И я к этой церкви, а там трава такая. И у меня паника. Потому что я знаю, что орки, они сеют мины просто как, я не знаю, как зерно. Как-то переборол себя, в 2 прыжка оказался возле этой церкви. Одной стены нету. Ну и там просидела, наверное, часов 6. В этой церкви меня не забывали орки. Пролетали раз в час, пролетал наводчик, повисал над церковью. И по мне начинал работать миномет. Уже и радейка садится, а мы тогда стояли на взводе. Сутки почти стояли, ждали команды на вывоз пехоты. А радейки всегда включены, потому что надо, ну, в любую секунду может пройти приказ, срочно двигаем. И ко времени это уже был обед, наверное, моя рация последний раз квакнула. И все на этом. Я уже нормально достал телефон, естественно, без интернета, открываю Google карты, я уже смотрю, как я ночью буду, у меня ночник с собой, все есть, как я ночью буду на ноге уходить оттуда. А там до наших было, наверное, километров 2. Я там от безделия за 5 часов соорудил иконостас, а там столик стоял, там разрушено полностью, все снесено. И стоял фанерный Иисус, 2 ангела, и я нашел подсвечник латунный. Кое-как его руками там выровнял, свечки, там их тьма лежала на полу. И стоял стол. На столе много бумаг, и там лежали вот такие бумажки за здравие. Достал с аптечки маркер, в котором пишут время на турникете. И я давай маркер писать всех, кого помнил, с кем воюю. И поставил его вот так, чик, свечку зажег, фотку сделал, все, ну, думаю, даже если меня кончат, все равно ж наши, ну, не бросают покойников. Меня все равно отсюда достанут. Так или иначе, телефон будет при мне. Ну и посмеются хоть. Потом задул свечку, собрал все бумажки, сжег их. Ну, естественно, такое оставлять нельзя. Там так все это осталось. Буквально за час или 2 дня слышу рев мотора. Хамви.
Я понимаю, ну, кто-то из наших. Все, летит, вылетаю и к своей машине. Пока я добежал, уже кругом процепил за свою мою машину, я за рюкзак кидаю в эту, и все. Мы как дали газу. Ну и так мы выскочили, по сути. Ну, тогда оно идет все на адреналине. Перед тем, как я его забирал с церкви, мы выполняли одну поставленную задачу. На моих глазах я видел, как Изюм подорвался на мине и вылетел в кювет на бронированной машине. Я забрал часть пехоты, я вылетал с сектора, я по рации вызывал Изюма, но он на связь не выходил. Я остановился в запрещенной красной зоне, я стоял, ждал до тех пор, пока он не вышел на связь и не сказал, что с ним все в порядке. Чуть позже была продумана операция, как достать его с того села и эвакуировать машину. То место, где он находился, и та локация, она довольно хорошо была пристреляна минометами. Ну, так сказать, на фарте, на яйцах. Залетел, зацепил машину, кричу: «Изюм, Изюм, Изюм, Изюм», а Изюм не отвечает. Благо он услышал рев мотора, он выскочил, запрыгнул в машину, мы оттуда его начали эвакуировать. По дороге сколько? Ну, раза 3 мы или 4 останавливались, потому что мы закипали, машину тяжело было доставать. Но благодаря всем и всему мы живые выехали оттуда. На данном этапе жизни с нынешними реалиями войны, с реалиями фронта, дронов и прочих нанотехнологий, профессия боевой логистики и водителей – это дорога в один конец. И каждый водитель, едущий на ту или иную задачу, он осознает, куда он едет и зачем он едет. Но у нас есть одно понимание, что там наши парни, они ждут нас и ждут нашей помощи. Ой, впивик. Сука, блядь. 28 октября прошлого года. Начались дожди, почва здесь своеобразная. Малейший дождик, малейшая влажность, она становится очень сильно похожа на бетон, на очень-очень вязкий бетон. Взяли машину по характеристикам вездеходик, правда тентованный, никакой брони абсолютно. И поехали. Ехали 5 км в час. И как только вот первые начинались, за 100-метровки мы прошли, я понял, что сегодня все будет. Мы не доедем до пехоты. Машина станет, там овраг такой, подъем огромный, она не вылезет. Начали пытаться выходить на командование, чтобы пехота выдвинулась на ноге к нам навстречу. Обозначить точку, где мы их можем подобрать еще, куда мы можем доехать и вернуться. Им там пройти было 1 километр 300 метров. У нас было 2 человека, которые не понимают нас, языковой барьер, и 2 человека украинцы, пехотинцы. И те ехали первый раз. Я говорю украинцам, говорю: парни, садитесь взад, сзади тент скидывается, патрон в патронник, снимайте с предохранителя, малейшее что, стреляйте. Они сели, поехали. И вот мы уже подползали к этому месту, где мы, в принципе, планировали пехоту забрать. Там уже надо было нырять в кусты и уже прятаться. Началась стрельба и крик: «Дрон!» Я только хотел сказать «Чип», ну, чтобы он машину свернул в посадку, заехал. Я только «Чип», и мне сбоку удар. Ну и все, тут сразу огонь, все горит. Рука просто орет гвалтом. Я думал, ее оторвало, если честно. Первая мысль, что ее оторвало. Я за руку на месте. Все, уже ок. Рука на месте. Второй раз смотрю, чипа уже нету. Моя дверь мне пролетела, ее выгнула, ну и заклинила, естественно. Я через его дверь. Я понимаю, я идти не могу, я захлебываюсь кровью. Она постоянно в рот набирает. У меня первая мысль, мне ее глотать или выплевывать. И выплевывая, она льется и льется, льется и льется. И надо лицо было ощупать, каску отстегиваю, ночник падает вместе с каской. И дочепываю до посадки. Темно, хоть глаз выколи. А там был незаконченный блиндаж. Обрезали землю, она где-то 1,20 м где-то высоты, такой вот стена. И я в темноте дошел до этой стены и уперся. Рука висит плетью, а залезть я не могу. Я слышу, 2 руки сверху меня за бронежилет и затягивают наверх, и меня под кусты. Закатывают, красная лампочка, уже чип надо мной. Говорю: давай я тебя осмотрю. По-быстрому пролетел Мавик. Чип с автоматом орет: уберись, если это наш, типа, сейчас буду стрелять. Чип поглядел, говорит, ну, типа, я говорю: что с лицом? Он говорит: все плохо, дырка. А я руку вешу, он смотрит, а на мне худи, ну, это без капюшона, и бронежилет. Эту худи разорвала, она толстая, ну, дырками вырвала, клыками. Он говорит: я не вижу там ничего, что там? Я говорю: давай турникет. Я говорю: не-не-не-не, мой друг, не-не-не-не-не. С турникетом тормозим. И все, и я говорю: Чип, найди 2 палки. 2 палки, чтобы связать руку. Ну, и он в темноте там по кустам 2 палки ломает, мне привязывают к руке бинтом. Перебинтовывают, трохи легче становится. И ко мне подскакивают 2 пехотинца. А парни молодцы, группа вся молодцы. Они стали полукругом полностью. И все сели в оборону. Сработали просто четко. Орки видели, что они нас не добили.
Сейчас сюда пролетит там орда целая. Я говорю, вы не уйдете, здесь поле. Вам идти больше километра. Вас просто раскатают. Я говорю, единственное спасение – ищите норы. В этой посадке есть норы. Я здесь ездил постоянно, и я знаю, что они здесь есть. Ищите норы, жилые, нежилые. Это единственное спасение. И все, и они молодцы. Группа, там, 2 человека ломятся по кустам, туда-назад, они сканируют. А я идти не могу. Чип меня перевязал, поднимаюсь, мне побратим левую руку себе на плечо ложит, и они меня так ведут. Проведут, я падаю уже от бесил, потому что вытекаю. Они поднимают, второй меняются вот такой, чтобы меня тянуть. Так мы прошли, наверное, метров 150 по этому кустарнику, а кустарник, неимоверно густой. Я понимал, что уже, наверное, с этой посадки я не выйду, это точно. Я уже лег, мне уже такое безразличие было. Я свою аптечку себе под голову положил и с тихим ужасом, понимаю, пролетел FPV. И он завис, кустарник, и он искал дырку, как подлететь. То есть, он не мог нырять просто. А группа опять села кольцом и давай его гонять с автоматов. Орк понимал, что его сейчас собьют с секунды на секунду, и он метался, потому что у него стреляют. И он метался, не мог найти дырку. А Чип, побратим мой, он меня закрыл собой, сел на колено. Я у него сзади лежал, и он отбивался от него. Я понимал, он сейчас рванет, и нам Чипом... Мне хватило сил, наверное, метров 5, наверное, ломануться через кусты от него подальше. Я падаю, я краем уха слышу, что дрон переместился в мою сторону. То есть они понимали, что раненого добить лучше. Раненый он идет, мертвый идти не будет. Но они, группа, будет вытаскивать покойника. Мертвого все равно будут вытаскивать. Они это знали, что труп им усложнит. И я уже голову положил, думаю, и хер на себя. И в этот момент он нырнул ко мне. Метров 5, наверное, от меня. Пум, взрыв. И все по новой. Опять руки, бронежилет. И потянули меня дальше. Там буквально метров 10 меня толкают, я по лестнице кубарем скатываюсь в подвал. Открываю, светло, тепло, люди сидят. Там ЗСУшники были. И все, здрасте. В результате перелом обоих костей кисти, это предплечье. В плече еще много осколков осталось, лицевое, в горло осколок попал. Лечение мое сейчас закончилось, мне осталось буквально завтра сдать анализы, пройти врачей на придатность. Дело в том, что уже в своем педрозеле я уже скорее обуза. Почему? Потому что это ограниченное управление рукой. Там надо сила в руках. И я не имею никакого морального права подвести людей. Если что-то случится, и я не смогу что-то сделать вот этой рукой, это будет беда. Водителем скорой помощи. У нас же в педрозеле водитель скорой помощи. Вот у ХИПа буду. Буду у него в подчинении. Я, якщо сам особисто, я з січня 23-го року, з побратима Ізюма знаю з січня 25-го року. Ми з ним, було достатньо кілька виїздів на позиції, як забезпечення наших бійців. Вивіз, привезення. Хлопець дуже відповідальний, завжди на нього можна покластися. Емоції то вони всіх бувають емоції, але надійний, твердий, тобто з ним можна піти у розвідку і довірити своє життя під його керування на автомобілі чи другому транспортному засобі. Я мечтаю, чтобы Беларусь стала европейской страной по-настоящему. Я мечтаю о том, чтобы ни наши дети, ни внуки больше никогда не видели этих диктаторов. Просто вот об этом мечтаю. Не этого плешивого черта из бункера, не этого усатого агрофюрера. Чтобы таких больше просто в века не рождались никогда. Вот об этом я мечтаю.